Доброго дня, шановні колеги. Перш за все хотів би привітати вас з визначним для країни днем, коли українці, український парламент скасував недоречність, яка була саме закон про позаблоковий статус. Наразі зараз я разом зі своєю помічницею і відомою представницею чеченського народу Аміною Куєви. Презентуємо тут створення антикремлівського блоку народів, покликаного до повалення режима Путіна в Москві. До створення антикремлівського блоку народів запрошені всі народи і держави, які зазнавали або зазнають агресію з боку Кремля. А саме країни Кавказу, народи Кавказу, народи Середньої Азії, народи Прибалтики, країни Європи. Наразі плануємо в кінці січня проведення конференції антикремлівського блоку народів в Києві, і зараз в парламенті триває робота над створенням міжфракційного об'єднання, куди Побажали війти представники практично всіх е, фракцій е, коаліції і позафракційні е, з аналогічною назвою. Е, наше об'єднання покликане на повалення кривавого режиму Путіна в Москві, і ми готові до співпраці в тому числі з росіянами, які займають антипутінську антиімперську позицію. А зараз передаю слово пані Аміні. По-первых, мне хотелось бы подяковать и усім, кто сприял выникнуть на не ⁇ до да здесьнют своей исторической падии. Дякую вам, шановные паны Масичук. Спасибо также всем представителям свободных СМИ, которые сейчас присутствуют здесь. Это действительно исторический момент зарождения добрососедских дипломатических отношений между двумя народами, один из которых украинский, уже вырвался из-под физического и психологического гнета Российской империи, а второй чеченский находится на пути борьбы за деоккупацию своих земель от тюрьмы народов России. У наших народов много общего. В первую очередь это перманентная борьба с коварным и жестоким оккупантом, который всегда посягал не только на земли и ресурсы, но что самое главное, на умы и души людей, веками пытаясь вытравить из них всю духовность, традиции и культуру. Но как мы видим, историческую память народов не так-то просто стереть. В памяти наших народов навсегда останутся то сочувствие и взаимовыручка, когда во время голодомора в Украине чеченцы приветили тысячи украинских детей, или когда украинские патриоты храбро ринулись на выручку чеченцев во время геноцида времен Первой Чеченской войны. Здесь следует упомянуть и тот факт, что справедливая, но неравная борьба чеченского народа являлась главным препятствием, сдерживающим в течение этих 20 лет имперского монстра Россию от активных агрессивных действий в отношении украинского государства, равно как и многих других соседних государств. Сегодня, когда Украина втянута в эту подлую и вероломную войну с Россией, чеченцы со всего мира поддерживают украинцев, желают скорейшей победы над этой империей зла, а многие уже влились в ряды вооруженных сил Украины, чтобы своим военным опытом и боевым духом поддержать украинцев и приблизить нашу общую победу. На фоне этого торжества духа свободных людей жалкими выглядят потуги Кремля посеять межнациональную рознь, присылая сюда свои штрафпаты с чеченоговорящими россиянами из числа бандитов-кадыровцев. И главной задачей является недопущение объединения усилий народов, борющихся за свою свободу. В свете этих событий наше сегодняшнее начинание является крайне важным. Украина этим шагом доброй воли поможет всему миру осмыслить события на Северном Кавказе без искажающей действительность призмы российской пропаганды. Миру необходимо избавиться от несостоятельных оправданий проводимого российской властью геноцида в отношении чеченского народа и других кавказских народов. Необходимо не на словах, а на деле признать принцип национального самоопределения, который является фундаментальным в Организации Объединенных Наций. Он не может игнорироваться и тем более подвергаться обструкции, являться предметом торгов, и спекуляции, фундаментальные свободы, признанные международные нормы и международное право. Вот призма, через которую мировой общественности должны оцениваться события как в Украине, так и в Чечне. При этом абсолютно неуместные и неадекватные аналогии, пытающиеся проводиться некоторыми, между 400-летней борьбой чеченского народа за свою свободу и государственность на своей исконной земле, и выстроенной за последние сто лет имперской линией в Крыму и на юго-востоке Украины, опирающейся на завезенные со всех концов империи после геноцида украинцев и крымских татар, население, не имеющее никакой исторической связи с этими территориями. В этой связи мы решительно требуем от соответствующих международных институтов создания международного трибунала для расследования и оценки событий в Чечне. Украинское государство может лоббировать привлечение институтов защиты прав людей, подвергающихся длительному системному российскому террору в Чечне. Двойные стандарты, игнорирование законного с точки зрения международного права восстановления независимости Чечни с одной стороны и неприкрытые агрессивные действия с нарушением подписанных международных договоров с Россией с другой, подлежат четким и взвешенным правовым оценкам. Чеченский народ однозначно определился в пользу независимости еще тогда, когда в 1990 году тогдашний главой Верховного Совета РСФСР Борис, Борисом Ельциным было предложено, цитата, берите столько суверенитета, сколько сможете проглотить. Пора четко дать понять России, что Украина и остальной цивилизованный мир различают право нации на самоопределение и право государства защищать от агрессии себя свою территориальную целостность и безопасность своих граждан. Мы также ни в коем случае не должны забывать об остальных народах, страдающих от экспансии и оккупации России. Сейчас в связи с перманентно агрессивной политикой Кремля происходит консолидация народов Кавказа. Уже на данный момент к нам начали поступать заявления как от общественных организаций, так и от частных лиц, представляющих свободную часть народа. Кавказа. Например, недавно пришло такое обращение от представителей народов Дагестана. В конечном итоге своей целью мы видим объединение свободных людей как Кавказа, так и всех остальных притесняемых имперской политикой России народов и стран. Нами будет вестись работа над сохранением и развитием религиозной, национальной и культурной идентичности противовес имперской, уничтожающей любое волеизъявление политики российской империи, которая способна насаждать лишь совковую субкультуру с полным отсутствием истинной духовности и культуры. В заключение хотелось бы сказать, что я высоко ценю честь, оказанную мне в том, что президиумом. Правительство Чеченской Республики Ичкерия, мне, Акуевой Амине, гражданке Украины, предложена должность посла Ичкерии в Украине, как об этом было заявлено председателем президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия Ахьядом Идиговым. Спасибо. Дякую.